Значит так, птенцы, мне надо завоевать соловьев. Чисто по приколу. Типа ж весело, да? Нападайте на них. Эй, Жоржбек, хватит мне жопу кусать. Это не я, это Джонни. Джонни, хватит мне жопу кусать. Так вкусно было. Ну все, соловьи, вам не жить. Жаворонки, в атаку. Так, ребята, в этой нелегкой борьбе между двумя птичками победила дружба. Аплодируем им.